Секунду. Надо пойти проверить, кто там стучит. Иван Петрович, я похожа на такую, кто бьет детей? Здравствуйте. А зачем вы пришли? Здравствуйте. Я решила вам подарить будильник, чтобы вы спали, и чтобы он, главное, не гудел. Это, если что, не мне. Держите. О, спасибо вам большое, мама Смайлика. До свидания. Ну все, можно уже спать с этим будильником. И только главное, не зазвенел. Да что ж такое? Хватит звенеть. Сколько можно? Ну все, с меня хватит. Прощай, будильник. Вот так вот и тебе надо. А что случилось? Меня уже достал этот будильник, и я его выкинул.